Я с повинной головою, царь явился пред тобою. Не вели меня казнить, прикажи мне говорить. Говори, а будешь урать, то кнута не миновать. Твой Иван, то всякий знает, от тебя отец скрывает. То ни злато, ни серебро, жара птицева перо. Мою жар-птицу, во твою, отец-светлицу, коль приказ изволишь дать, похваляется достать. Гей, позвать мне дурака, не минует кулака. Скрыл от нашего ты глаза наше царское добро, жара птицево перо. Я тешавки ровно не дал. Как же ты о том проведал? Нет, перо! Да слышь, откуда мне достать такое чудо? Что? Ты смел еще переться? Да уж нет. Не вертеться. Отпусти вину Ивану. Я вперед уж врать не стану. Ну, для первого случаю я вину тебе прощаю. Я узнал, что ты жар птицу в нашу царскую светлицу, если б вздумал приказать, похваляешься достать. Чтоб меня тут гром убил, я того не говорил. Не достанешь мне жар птицу в нашу царскую светлицу, то клянусь бородою, где-нибудь, хоть под водою, посажу тебя я на кол. Вон холоп. Ага, заплакал. Оттого беда твоя, что не слушал ты меня. Что мне делать, мой конек? Помоги мне, горбунок. Ой. Что ж, сказать тебе по дружбе, это службишка, не служба. Служба, брат, вся впереди. Ты, крушиться, погоди. Что мне делать, мой конек? Помоги мне, горбунок. Говорю тебе открыто. Надо взять нам два корыта белоярого пшена да заморского вина. Только солнышко взойдет, завтра двинемся в поход. Thank you.
сюда-то до зорницы прилетают жары птицы из ручья воды попить. Тут и будем их ловить. Дьявольская сила, эк их дряней привалила. Иван запропастился. Знать, в гульбу холоп пустился. Подведет на этот раз. Что ему царев приказ? Будет с пустым, не прощу. 10 шкур с него спущу.
Я веревочку сучу, я удавочку кручу, крепкую пеньковую, на башку бедовую. Тьфу! Я веревочку скручу, я обиду отплачу. Грязный пес, свиное рыло, чтоб тебя в дугу скрутило. Ой, чтоб ты лапки подавился, чтоб сквозь землю провалился. С чем приехал ты в столицу? Ну, показывай, жар-птица. Царь-отец, постой немножко. Прикажи сперва окошки в палатах затворить. Знаешь, чтоб темень затворить. Эй, бояре, поспешите! Ставни плотно затворите. Такой, будь ты царской стременной. Не всегда тебе случится так канальски отличиться. Я тебя снова подведу, мой дружочек, под беду. У далеких немских стран есть, ребята, океан. Потому ли океану ездят только басурманы. От гостей же слух идет, что девица там живет. Но девица непростая, дочь, вишь, солнышку родная, да и месяц, вишь, ей брат. Та девица, говорят, ездит в красном полушубке, в золотой, ребята, шлюпке и серебряным веслом самолично правит в нем. Разные песни напевает и на гусельках играет. Я тебя снова подведу,
мой дружочек под беду. Приходи, ходи, ходи по спине и по груди. Денечек березовой. Раз, два, скурся вода. Раз, два, царя худоба. Будет наш отец родной в банке нежиться парной, как младенец розовой. Раз, два, скурся вода. Раз, два, царя худоба. Эй, давай, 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 давай пару, вот давай. Раз, два, скучно вода, раз, два, царяшку давай. Эй, давай, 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 давай жару, вот давай. Царь, Иван, дурак-то твой. Поклялся твоей бродой, что он знает одну птицу. Так назвал он царь-девицу. И ее, изволишь знать, похваляется достать. Послушай, на тебя донос, Ванюша. Говорят, что вот сейчас похвалялся ты для нас отыскать другую птицу. Сирич, мол, ведь царь-девицу. Что ты, царь мой, бог с тобой, так и наговор какой. Ай-яй-яй. Да, хитрей себе, как хочешь, а меня не проведешь. Что рядиться? Ну, смотри, если ты недели в три не достанешь царь-девицу в нашу царскую светлицу, прикажу тебя пытать. По кусочкам разрывать. Иван, пред тобою океан, а на нем-то круглый год та красавица живет. Чуден, право, Божий свет, и каких чудес в нем нет. Thank you.
хозяин. Полно спать. Время дело исправлять. Томиться. Запропала царь-девица, обманул тебя холоп. Загони холопа в гроб. Тебе, собаки, чтоб подохнуть в буераке, чтоб тебе на том свету провалиться на мосту. Ой. Бесподобная девица, согласись быть царицей. Я тебя едва узрел, сильной страстью воскипел. Соколины твои очи не дадут мне спать средь ночи. И во время бела дня, ох, измучают меня. Молви ласковое слово. Все для свадьбы уж готово. Завтра утром, цветик мой, обвенчаемся с тобой. А какая в том нужда? Нет, не выйду никогда. Что ж мне делать-то, царица? Страх, как хочется жениться. Если хочешь взять меня, то достань ты мне в 3 дня перстень мой из океана. Гей, позвать ко мне Ивана! Слушай мой приказ, Иван. Поезжай на океан. В океане том хранится перстень, слышь ты, царь-девицы. Коль достанешь мне его, одарю тебе всего. Я из первой-то дороги волочу на силу ноги. Ты ж опять на океан. Жду же свадьбы я, чурбан. У меня не отпирайся, а скорее отправляйся.
выезжают на поляну, прямо к морю-океану. Поперек его лежит чудо-юдо-рыба-кит. Десять лет уж он страдает, а доселе его не знает, чем прощенье получить. Эка тяжко кит вздыхает. За какой он грех страдает? Он зато несет мучение, что без Божия веленья проглотил среди морей три десятка кораблей. Если даст он им свободу, снимет Бог с него невзгоду. Путь, дорога, господа, вы откуда и куда? Едем оба из столицы, ищем перстень царь-девицы. Ты, моря свои, оглянь, светлый перстень нам достань. А нельзя ли вас спросить, долго ли мне в опале жить? И за кои прегрешения я терплю беды мучения? Ладно, скажем, рыба-кит, в чем беда твоих обид? Если перстень нам достанешь, то тотчас свободным станешь. Ладно, ладно, для дружка и сережка из ушка. Из вас к водяному сесть приказ, убирайтесь прочь отсюда! Здесь тотчас случится чудо, море сильно закипит, повернется рыба-кит! Быть беда! Быть беда! Эй, ребята, по домам! Что без Божия веленья проглотил ты средь морей три десятка кораблей. Если дашь ты им свободу, снимет Бог с тебя невзгоду. Вам, други,
услужить, рад за службу наградить, с дна моря океана чудо-перстень вам достану. Окаянный зубоскал.